Привет всем! Bonjour à tous! С вами канал Тандем Франко-Рус, и вы на нашей кухне. Сегодня наш французский шеф-повар Алан будет готовить очень симпатичные блюда – говяжьи почки в красном вине. Bonjour à tous, Привет всем! Bienvenue sur notre canal Tandem Franco-Russe. Aujourd'hui, c'est une petite recette de rognons de bœuf au vin rouge. Donc, comme souvent dans la cuisine française, on sert des produits de base de notre alimentation. On va prendre des oignons. Alors, on l'émince en gros bouts. Émincer, c'est couper en gros dés, voilà, que je mets de côté. Первым делом нужно порезать пару средних луковиц на довольно крупные кусочки и пока их отложить в сторонку. Donc, en France, on nous vend les rognons de bœuf en dés prédécoupés et déjà lavés. Donc là, je les ai juste mis à dégorger. Donc dégorger, c'est rendre le jus dans une casserole avec de l'eau et du vinaigre. C'est pour tirer toutes les mauvaises odeurs et l'odeur trop forte des rognons. Во Франции почки продаются уже помытыми и порезанными, но нам остается их залить водой и оставить так на час для того, чтобы удалить резкий неприятный запах. Donc on fait ça à peu près pendant 1 heure. Alors on voit, j'ai émincé grossièrement 2 oignons. J'ai ouvert une boîte de petits champignons de Paris. Je les ai coupés en 2. Alors le petit champignon de Paris, c'est très simple, hein, champignon de base. Je me sers aussi de farine de maïs, qu'on appelle chez nous de la maïzena. Ça me servira à épaissir un peu la sauce. Подготовим консервированные шампиньоны. Нужно их достать из банки и просто разрезать на 2 части. И еще нам понадобится кукурузный, или картофельный крахмал для придания нужной консистенции соусу. Bien sûr, j'ai des aromates. Je vais mettre des feuilles de laurier et de l'ail. Для придания аромата нам понадобятся листья лаврушки и немного чеснока. Alors, il faut une bouteille de vin rouge de table et aussi du sel, du poivre et du persil. Alors, c'est plus facile de le faire au moulin à poivre ou au moulin à sel parce qu'on maîtrise bien ce qu'on fait. Соль и перец лучше использовать в мельничках, так легче контролировать, сколько мы положили. Еще нам нужно бутылку столового вина и еще, разумеется, соль, перец и немного петрушки. Петрушку нужно порезать, но не очень мелко, не настолько мелко, как для салата. Donc je vais aussi découper en pas trop fin le persil, hein, moins fin que pour de la salade, puis je le prépare tranquillement. Tout ça pendant que les rognons dégorgent. И вот это все надо спокойно подготовить, пока почки отмокают в воде. У нас есть время. Les rognons assez dégorgés, je les mets à égoutter et je les rince bien à l'eau claire. Hein. Et surtout, il ne faut pas hésiter, le rognon, ça sent fort, et il faut bien le rincer parce qu'autrement, ça pourrait gâcher le plat. Donc, c'est assez simple à faire. Почки уже достаточно отдали сока, и теперь нужно их хорошенько промыть под проточной водой. Надо хорошо постараться, потому что если вот этот резкий неприятный запах останется, это может испортить все блюдо. Je dégraisse aussi, je tire les derniers petits bouts de gras que je trouve en trop ou de nerfs sur le rognon. Comme c'est fait dans les charcuteries, des fois, il faut reprendre un peu, mais ce n'est pas bien grave. И заодно надо посмотреть, не остались ли кусочки жира на почках. Это тоже нужно удалить. Alors je me sers d'une grande poêle qu'on appelle chez nous une sauteuse ou un wok. Je mets juste un peu d'huile tournesol. Теперь нужно подготовить большую сковородку, которую французы называют сатеуз, или у нас еще она называется вок, и добавить туда немножко подсолнечного масла, например. Но вы можете также использовать и оливковое. Je vais commencer par faire revenir l'oignon. C'est-à-dire mettre l'oignon à rendre son eau et à se colorer un peu. Когда масло достаточно разогрелось, начнем обжаривать лук. Нужно его обжарить до состояния легкой золотистости.
Donc l'oignon, hein, je suis sur un feu doux, je le fais revenir tranquillement, je bouge avec une spatule pour qu'il devienne bien, qu'il rentre bien son eau, qu'il se colore légèrement, mais pas trop. Помешиваем лучок деревянной лопаточкой, жарим его не торопясь, чтобы он дал такой приятный золотистый оттенок, но не нужно слишком зажаривать. Quand je juge que l'oignon a suffisamment blondi, je le réserve dans une petite assiette. Как только лук поджарился, нужно его снять со сковородки на отдельную тарелочку и оставить пока неподалеку. Je vais maintenant faire revenir les dés de rognon dans la poêle. Je vais remettre un peu d'huile, parce que l'oignon a bien absorbé. Теперь можно приступить к обжарке почек. Если лук хорошо впитал в себя масло и совсем не осталось, нужно маслица немножко добавить на сковородку, подождать, когда оно согреется, и тогда уже закладывать почки. Но смотрите, чтобы на них не осталось много воды, иначе будет сильно разбрызгиваться. Peut-être augmenter le feu, parce que les rognons ont besoin de plus de température. Наверное, лучше прибавить огоньку, потому что почки требуют температуры обжаривания более высокой, чем лук. Donc je m'arrange avec une spatule pour bien faire dorer les carrés de rognons sur toutes les faces. Je remue souvent avec la spatule en bois et les rognons commencent à rendre leur jus et à diminuer de volume. Кусочки почек надо помешивать довольно часто. Лучше для этого пользоваться деревянной лопаточкой. Не нужно их обжаривать очень сильно. Но сейчас уже мы видим, что они начали отдавать сок и немножко уменьшились в объеме. Et toujours bien agité avec la spatule en bois, et des fois je peux me tromper et prendre la fourchette. Mais la poêle a bon caractère. Не забываем помешивать. Лучше, конечно, деревянной лопаточкой, но у нас шеф-повар иногда путается и берет в руки вилку. À ce moment-là, ça sent un peu fort quand même. Mais on voit bien que le jus en fond de la poêle va s'évaporer. В этот момент запах все еще очень сильный, но уже сейчас мы видим, что на дне сковородки почти не осталось жидкости, он выходит вместе с паром. Quand les rognons sont bien revenus, donc bien dorés, j'élimine un peu le jus de cuisson. Когда кусочки почек уже достаточно обжарились, если очень много образовалось сока, лучше его просто слить. Je les remets dans la poêle, j'ajoute l'oignon blondi que j'avais réservé dans l'assiette juste avant. Возвращаем сковородочку на огонь, и вот в этот момент уже нужно добавить лук, который мы обжарили как раз перед этим. Он у нас хранится рядом на тарелочке. Je mouille l'ensemble avec du vin rouge, de façon à tout recouvrir. Время перемешать все хорошенечко с красным вином. Добавить его нужно где-то с полбутылки, чтобы мясо было залито вином. Donc on prend du vin rouge, du vin de table, c'est pas la peine de prendre du bon vin, on prend du vin de table. Вино нужно выбирать столовое. Здесь совершенно не нужно выбирать какое-то дорогое, хорошее вино. Только столовое, обычное вино. Et on baisse pour juste laisser, on baisse la puissance des plaques pour juste laisser frissonner. Donc bouillir légèrement. Quand je dis frissonner. Сейчас следует уменьшить огонь, так, чтобы содержимое сковородочки только слегка кипело на очень-очень слабом огоньке. Вот буквально дрожало. J'ajoute l'ail que j'ai haché très finement et les feuilles de laurier. C'est toujours agréable de mettre du laurier parce qu'on se demande qui va l'avoir dans son assiette. Теперь добавим листочки лаврушки и мелко порезанный чесночок. En dernier lieu, là, je mets par-dessus les petits champignons de Paris, coupés en deux. И уже в последнюю очередь добавляем шампиньоны, которые мы заранее порезали на половиночки. Au fur et à mesure de la cuisson, la sauce change de couleur. Elle prend plus une couleur vin. Maintenant, ça sent moins les rognons et plus le vin, ce qui est quand même plus agréable.
Во время тушения соус начинает менять свой цвет. Теперь он больше похож на цвет вина. И запах. Блюдо больше пахнет вином, чем почками. И это, разумеется, очень приятно. Alors, une bonne cuillerée à soupe de farine de maïs pour épaissir la sauce, parce que la farine de maïs va épaissir la sauce, rendre cela moins liquide. C'est l'objectif. Пришло время добавить крахмал. Берем столовую ложку и просто так вот припудриваем сверху. Добавление крахмала сделает соус более густым, что, собственно, нам и нужно. Alors, il faut toujours bien remuer, c'est un peu de temps à préparer, c'est tout. Не забываем все время помешивать, чтобы ничего не пригорело. Это, конечно, занимает время, но зато будет вкусно. Мы видим, что кусочки почек значительно потеряли в объеме. И, в общем-то, можно их попробовать. Если достаточно мягко, не нужно долго держать на огне, потому что потом они станут сухими и жесткими. Тут нужно вовремя поймать момент, нужно вовремя остановиться. Là, on voit bien que les rognons ont commencé à réduire de volume. Alors, il ne faut pas les garder trop longtemps sur le feu pour pas les rendre trop secs. À la fin, on ajoute le persil, parce que le persil mérite moins d'être cuit que le reste des ingrédients. В самом конце добавляем зелень петрушки. Ее не нужно долго подвергать тепловой обработке. Après cela, il suffira d'ajouter du sel et du poivre à la façon dont on aime ça. Осталось только добавить соль и перец по вкусу. Voilà, c'est parfait. La sauce est bien épaisse et on peut dresser les assiettes. Ну вот, сейчас это идеально. Соус именно такой консистенции, какой нужно, он достаточно густой, и можно готовить тарелки. On a de la chance aujourd'hui parce qu'on a dressé les assiettes et en accompagnement des rognons, Marina nous a cuit de la patate douce. Donc, c'est très très bon et c'est doux. Сегодня нам повезло, что мы сделали на гарнир сладкий картофель. Оказалось, что это очень-очень хорошо, очень вкусно вместе. Bon, pour accompagner ce plat, un bon verre de vin rouge, ou deux. Là, on a un Bordeaux, je crois. On en avait la chance d'avoir du bon pain, donc un repas parfait. Мы купили очень хороший хлеб. Все это вместе исключительно отличная еда. Наше замечательное блюдо можно запивать бокалом красного вина. Ну или двумя. Сегодня у нас уже Бордо. Alors, on va manger ça, nous, tranquillement. Bon appétit et surtout, n'hésitez pas à vous lancer et à faire ce genre de plat qui n'est pas très compliqué. Ну что ж, мы собираемся спокойно все это дегустировать. Всем, кто кушает, желаем приятного аппетита. И еще не сомневайтесь попробовать приготовить это блюдо. Это совсем не сложно и оно того стоит. На сегодня это все. Скоро увидимся в новых видео. А bientôt. Пока-пока. Voilà. Et n'en laissez pas.